Дорогие друзья, добро пожаловать на наш канал. Сегодня мы расскажем вам историю, которая заставила содрогнуться даже самых опытных натуралистов Африки. Это хроника мужества, материнского инстинкта и человеческого сострадания, которая порой способна переписать законы дикой природы. Прежде чем мы погрузимся в раскаленные пески Серенгети, напишите, пожалуйста, в комментариях, верите ли вы, что у диких животных есть чувства, подобные человеческим? И обязательно укажите, из какого вы города. Нам важно знать географию нашей большой семьи любителей природы. Львица по имени Саби была не просто хищником. В заповеднике Серенгети ее называли «золотой тенью». В свои лучшие годы она была воплощением абсолютного совершенства. Мощные плечи, способные свалить взрослого буйвола, медовая шкура без единого шрама и глаза, в которых отражалось бесконечное африканское небо. Саби была первой охотницей своего прайда. Ее прыжки сравнивали с полетом стрелы, а ее рык на закате заставлял замолкать даже самых дерзких падальщиков в радиусе 5 километров. Однако природа — дама суровая. Она не прощает слабости, даже если эта слабость вызвана величайшим даром жизни. Саби забеременела. Для львицы в прайде это время радости и одновременно смертельной опасности. Почувствовав, что срок родов приближается, Саби, ведомая древним инстинктом, решила уйти. Она знала, молодые и агрессивные самцы, недавно пришедшие к власти в ее группе, могут быть безжалостны к чужому потомству. Она покинула безопасную тень акаций и отправилась в долгое путешествие к скалистым холмам Капьес, где надеялась найти укромную пещеру. Но она не учла одного — засухи. Равнины превратились в пылающую сковороду, а привычные стада антилоп ушли далеко на север. Тяжесть в животе делала каждый шаг Саби испытанием. Ее когда-то грациозная походка стала грузной. Она быстро утомлялась, а жажда преследовала ее, как злой дух. Именно в этот момент за ней начали наблюдать хохочущие демоны саванны. Клан гиен под предводительством старой шрамированной самки. Гиены — удивительные стратеги. Они не нападают на сильных. Они ждут, когда сильный станет уязвимым. Они видели, как Саби тяжело дышит, как она спотыкается на острых камнях. Сначала их было всего 3. Они держались на почтительном расстоянии, напоминая Саби, что она больше не хозяйка положения. Но с каждым километром их число росло. 5, 10, 15. К вечеру 3-го дня пути Саби поняла. Она окружена. Гиены не скрывались. Они шли параллельным курсом, перекликаясь жуткими воплями, которые в ночной тишине звучали как приговор. Саби пыталась рычать, но ее голос, когда-то сотрясавший землю, теперь был лишь хриплым предупреждением. В это же время в северном секторе заповедника работал рейнджер по имени Като. Для него Серенгети не была просто работой. Это был его дом. Като знал Саби с тех пор, как она была маленьким пушистым котенком, играющим с хвостом матери. В его рабочем планшете и старой кожаной тетради были сотни записей о ней. 14 июля.
Саби снова показала класс, в одиночку остановив зебру, гласила одна запись. 2 ноября. Кажется, наша королева ждет прибавления. Она стала тихой и задумчивой, гласила другая. Като не видел Саби уже 4 дня и чувствовал, как внутри нарастает тревога. Он знал, что в районе пересохшего русла реки орудует банда гиен, ставшая необычайно дерзкой из-за голода. Сев в свой верный, видавший виды внедорожник, он отправился на поиски. Его сердце билось в унисон с рокотом двигателя. Он понимал, что время работает против его любимицы. Солнце стояло в зените, когда Като увидел облако пыли у горизонта. Приблизившись, он похолодел. На небольшом пятачке земли, прижавшись спиной к огромному термитнику, стояла Саби. Ее окружало плотное кольцо из 18 гиен. Это была не охота, это была осада. Гиены использовали свою тактику 1000 порезов. Пока одна отвлекала львицу спереди, 2 другие подкрадывались сзади, пытаясь вцепиться в сухожилие. Саби была в ярости. Она совершала короткие выпады, ударяя лапой воздух, но гиены были слишком быстры. На боках львицы уже виднелись багровые следы от укусов. Самое страшное — она была истощена. Ее голова опускалась все ниже, а лапы подкашивались. Вожак клана, огромная гиена с разорванным ухом, сделала ложный выпад. Саби дернулась, потеряла равновесие и на секунду припала к земле. Это был сигнал. Вся стая одновременно бросилась на нее, утопив благородную кошку в море серой шерсти и клацающих челюстей. «Нет, только не сегодня!» — закричал Като, нажимая на газ. Внедорожник Като ворвался в эпицентр схватки, как разгневанный бог. Тяжелые колеса поднимали тучи песка, закрывая обзор хищникам. Като непрерывно давил на клаксон, создавая невыносимый шум. Гиены, не ожидавшие такого напора от железного зверя, на секунду замешкались. Но голод был сильнее страха. Одна из них даже попыталась прыгнуть на капот. Тогда Като, понимая, что медлить нельзя, достал сигнальную ракетницу. Яркая багровая вспышка разрезала воздух, а затем последовал оглушительный хлопок. Звук выстрела в тишине саванны подействовал, как удар грома. Стая дрогнула. Вожак гиен, бросив последний злобный взгляд на добычу, издала короткий вой, и хищники растворились в высокой траве, так же быстро, как и появились. Наступила звенящая тишина, прерывистая лишь свистом ветра. Саби лежала в пыли. Ее бока тяжело вздымались, а глаза были полуприкрыты. Она была настолько слаба, что даже не подняла головы, когда Като осторожно вышел из машины. «Держись, девочка», — шептал Като, вызывая по рации ветеринарный вертолет. «Ты не имеешь права сдаться сейчас». Через 2 часа Саби уже была в операционной реабилитационного центра. Команда врачей под руководством доктора Эрика работала в режиме экстремальной нагрузки. Раны были глубокими, но, к счастью, жизненно важные органы не были задеты. Однако главной проблемой было обезвоживание и критический уровень стресса, который мог спровоцировать преждевременные роды. Като стоял у окна операционной всю ночь. Он видел, как врачи меняют капельницы, как мониторы показывают ритм сердца львицы. Самым напряженным моментом стало ультразвуковое исследование.
Весь персонал замер, когда доктор Эрик водил датчиком по животу Саби. И вдруг на экране появилось 2 крошечных, едва заметных пятнышка. Пульсация. «Они живы», — выдохнул доктор. «Оба». Следующие 3 недели стали временем долгой реабилитации. Саби находилась в специальном просторном вольере, имитирующем ее естественную среду, но защищенном от внешних угроз. Кота стал ее единственным связующим звеном с миром людей. Он приносил ей еду, следил, чтобы у нее всегда была чистая вода, и просто часами сидел рядом, читая вслух свои записи. Сначала Саби была агрессивна, но постепенно она начала понимать: человек в камуфляже — ее союзник. Она перестала рычать при его появлении, а однажды даже позволила ему подойти к самой сетке вольера. А потом наступило то самое утро. Кота пришел к вольеру в 5 утра и не услышал привычного, приветственного фырканья. Он заглянул в дальний угол, скрытый густыми кустами. Там, свернувшись калачиком, лежала Саби, а из-под ее лапы доносился тонкий, похожий на птичий писк. 2 львят, мальчик и девочка, жадно пили материнское молоко. Саби подняла голову и посмотрела на Като. В этом взгляде не было дикости. В нем было нечто похожее на благодарность. Она знала, что без этого человека это утро никогда бы не наступило. Прошло 2 месяца. Львята, которых назвали Аша, Надежда и Зеки, Умный, окрепли и превратились в пушистых хулиганов. Настало время возвращать семью в дикую природу. Это был эмоциональный момент. Ворота вольера открылись в сторону родных равнин. Саби вышла первой, принюхиваясь к ветру, который принес запахи свободы и далеких стад. Она обернулась, посмотрела на Като, стоявшего на крыше внедорожника, и издала короткий глубокий рык, прощальный салют своему спасителю. Затем она повела своих малышей в высокую траву, где они вскоре исчезли. Сегодня Саби снова правит в своем секторе Серенгети. Ее дети растут сильными, и их уже принял старый прайд, который признал авторитет окрепшей матери. Кота по-прежнему наблюдает за ними издалека. В его тетради появилась новая запись. Сегодня видел Ашу и Зеки. Они пытались охотиться на кузнечиков под присмотром матери. Саби выглядит великолепно. Дикая природа жестока, но в ней всегда есть место для чуда, если рядом оказывается доброе сердце. Эта история учит нас тому, что человек не всегда должен быть лишь сторонним наблюдателем. Иногда наше вмешательство — это единственный шанс сохранить ту хрупкую красоту, которую мы называем жизнью. Дорогие друзья, мы надеемся, что эта история Саби и рейнджера Като согрела ваши сердца. Она напоминает нам, что доброта не имеет границ и видов. Что вы чувствуете после просмотра? Напишите свои мысли в комментариях. Мы читаем каждый из них. Если вы хотите больше таких глубоких историй о спасении животных, ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. Ваша активность помогает нам развиваться и делать контент еще лучше. До новых встреч в диком мире. Берегите себя и своих близких.